Народ, всем привет! Вы сейчас только что услышали то, как звучит тригмик второго поколения. Вот. Звуки, которые вы услышали, это звуки, которые встроены в этот девайс. Вот. То есть эти звуки заводские, и это то, что вы получаете, достав прибор из коробки. Вот. Повторюсь, в предыдущем видео я говорил то, что я в интернете перед покупкой этого устройства хотел послушать звучание заводских звуков, которые находятся здесь внутри. И я такого видео и таких аудио, короче, не нашел. Вот. Поэтому я решил записать вот такое вот видео. И скажу немного про запись. Записывалось это все в линию, говоря языком простым. То есть вот это вот устройство было у меня подключено к UR816C звуковой карте. Вот. И из нее у меня заходил звук в звуковую карту телефона. Звуковая карта телефона iRig Pro Duo. То есть звук, короче, писался напрямую в видео. Вот. То есть, короче, получается, он проходил 2 преампа. Вот. Но все равно это звук в линию, он никак не подкрашен, я его никакую обработку не делал, вот, и так далее. Что еще сказать? Тригмик у меня вертикальный, то есть он у меня, получается, надевается на обод вот таким вот образом, ну и получается как бы кверх ногами. Но я в этом ничего страшного не вижу, и это скорее плюс, чем минус. Почему? Потому что вот он у вас надет вот так на обод, и если вы случайно попадете палочкой по устройству, то, скорее всего, с ним ничего не случится. Потому что вот эта вот часть, она железная, здесь находится болт, который крепит вот эту вот силиконовую штучку, которая считывает удары. Вот. И скорее всего, ничего не случится. Вот. Есть еще горизонтальный тригмик, который надевается как бы вот так вот наполовину на малый барабан. Вот. И если вы попадете сюда палочкой, корпус пластиковый, то есть, по идее, он может сломаться. Вот. Так что это, скорее всего, плюс. Вот. Ну, в общем, вот такое вот видео. Вот так он звучит. Туда, насколько я знаю, можно еще добавить свои звуки. Ну и вот, и все. Всем спасибо, всем пока.